замена дизельного фильтра Citroen C4. Отключаю электрический разъем, нажав на фиксатор отверткой, снимаю трубопровод. Тот же самый принцип и с другим шлангом. Откручиваю фланец против часовой стрелки и вытягиваем фильтр. С помощью плоской отвертки отделяем фильтр от фланца и вместо старого устанавливаем новый фильтр. Меняем уплотнительную резинку колбы, которая идет в комплекте к фильтру. Устанавливаю фильтр и закручиваю фланец. Подключаю назад разъем питания. Подключаю коннектор шланга до щелчка. С помощью груши закачиваю топливо в картридж. И если видео было информативным, поставьте лайк и подпишитесь на мой канал.